В каком это смысле, ага? Ты чё? Ты чё ненормальный? Куда ты бежишь? А, ну ясно, спасибо. Блядь, ёбаный в рот. Так, ну теперь я так тупить не буду. Отдаю респиратор этой мадам. Держи И респиратор. теперь мне нужно Держи как-то наготове. нашуметь. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Источник шума обнаружен. Моя нога! Отлично, теперь нам нужно дождаться маньяка. И пока он будет разбираться, что здесь не так, тупо позвонить в будильник. Отлично, а теперь аккуратно встаем и заводим будильник, чтобы его это взбесило, и он пошел объяснять Адель, как плохо себя так вести. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Маньяк клюнул на нашу донку, и теперь нам нужно запереть их в клетке, а потом пустить яд. Ах ты подлец! А теперь нам нужно забрать у него ключ-карту и тупо свалить. Набравшись наглости, даже тупо не закрываем двери. Просто открываем вот эту и решаем задачу с гермодверью. Итак, это была Не понял. С какого хрена она плохая? Ну да ладно. Итак, теперь проходим на плохую. Это сделать очень просто. Просто смотрим и повторяем. Тише, тише. Черт. Что за шум?